Ребят, показываю следующий заказ. В работу у нас зашел комплект 20-х дисков. Диски полностью песочили, подготовили к покраске. Красить будем по 2 диска. В конце видео покажу готовый результат всего комплекта. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, а основной цвет будем красить черный, глухой, бандированный мат. В конце видео покажу готовый результат. Ребят, прошел у нас цикл печи. 20-е диски выехали под черной грунтовой подложкой. Сейчас идет процесс нанесения основного цвета. В конце видео смотрим готовый результат. Прошел финальный цикл печи, как я обещал, показываю готовый результат всего комплекта 20-х ремонтных дисков. В основном цвете черный, глухой, бандированный мат. Такой вышел результат. Все хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.